Приветствую вас! Друзья, сегодня мы с вами поговорим о кашле. Да-да, о том самом непроходящем кашле, который мучает как взрослых, так и детей еще долгое время после перенесенных болезней. Посмотрев это видео, вы научитесь изготавливать и применять простейшие тибетские фитосборы, которые с давних времен помогают справляться с бронхолегочными заболеваниями и особенно с кашлем. Статистика неумолима. На сегодняшний день более 26% больничных листков приходится на болезни органов дыхания. Более того, по причине болезни органов дыхания в 2012 году Всемирная организация здравоохранения зафиксировала более 3 миллионов смертей. Как же себе помочь? Что предпринять, если вы заболели и вас мучает кашель? Для того, чтобы правильно применять любое средство лечения, которое не даст осложнений, необходимо рассмотреть причину и условия возникновения болезни. С точки зрения тибетской медицины, причиной болезни легких является дисбаланс трех виновников – это ветер, желчь и слизь, а также крови в организме человека. Условиями являются простудные заболевания, длительное пребывание в местности с плохой экологией воздуха или работа на вредном производстве без соответствующей защиты. Также физические перенапряжения, неправильный подбор рациона питания с преимуществом соленого, кислого и острого вкусов. Итак, у любой болезни есть начальная ее стадия, стадия подъема и стадия успокоения. Все болезни можно разделить на свежие и хронические. Сегодня я хочу вам предложить тибетский фитосбор, который применяется в форме отвара и, несомненно, принесет облегчение при всех болезнях легких, особенно на начальной стадии уже имеющихся болезней. Способ приготовления. Берем в равной пропорции мирабалан хибула, мирабалан бериллический и эмблику лекарственную. Этот трехкомпонентный состав используется в аюрведической медицине и называется трифола. Приобрести его можно в любом аюрведическом магазине. Добавляем к нему корни марены красильной, мариостистой, покрасневших листьев бадана толстолистного и звездчатку развилистую. Эти ингредиенты также берем в равной пропорции. Смешиваем и измельчаем до состояния порошка. Способ применения. 1/3 чайной ложки на 300 мл воды. Уварить до 150 мл на медленном огне. И принимать в теплом виде до завтрака за 30 минут и перед сном. Если ваше заболевание протекает с повышенной температурой, то возьмите все растение сесюреи и вализной, либо крылоголовника 3 чайные ложки, шлемника байкальского корней 3 чайные ложки, надземную часть горячавника бородатого 3 чайные ложки, 3 плода в равной пропорции. 3 плодами мы называем те же самые мирабалан хибула, мирабалан бериллический и эмблику. Возьмите их 3 чайные ложки. Также дивисила 4, состав и изготовление которого мы рассказывали вам в прошлом нашем видео. Также 3 чайные ложки. Способ изготовления. 1/3 чайной ложки на 300 мл воды. Увариваете до 150 мл и употребляйте 2 раза в день. За 30 минут до обеда и перед сном в теплом виде. Этот отвар разрушает свежий и застарелый жар желчи, увеличение которой в организме и приводит к температуре, распространенный и скрытый жар в легких, помогает справиться с бронхолегочными заболеваниями, бронхитами, трахеобронхитами, сопровождаемыми кашлем, помогает при ОРЗ и ОРВИ. При закупорке, жаре, сухости, першении и охриплости в горле или глотке, кашле с выделением мокроты, возьмите плоды гвоздики 1 чайную ложку, песчанку волосовидную 3 чайные ложки, корень солодки уральской 2 чайные ложки, горячавку стебельчатую, цветочки 4 чайные ложки, корень сдутоплодника сибирского 2 чайные ложки и плоды мирабалана хибула. Напоминаем, что его мы берем без косточек. Смешиваем и измельчаем до состояния порошка. Способ применения. 1/3 чайной ложки за 30 минут до завтрака. Запиваем все теплой кипяченой водой. При сложных видах заболеваний легких необходимо лечение под наблюдением врача, где назначаются сложносоставные фитосборы. И многие из них готовить в домашних условиях тяжело. Как говорит старинная латинская пословица, предупрежден, значит вооружен. Будьте внимательны к своему здоровью и здоровью своих близких.
Напоминаем вам, что все необходимые ингредиенты вы сможете приобрести в обычной аптеке или оставить заявку о приготовлении готовых фитосборов на нашей почте, которую мы укажем в конце этого видео. Если вам понравилось наше видео, подписывайтесь на наш канал. Оставайтесь с нами. Всего вам доброго.